Я включил. Всем привет. привет. Идем в магазин за супер модным браслетом. Ну-ка смотри на меня. Холодно. Очень холодно, кстати, в Питере. И тут объявили какое-то штурмовое предупреждение. Не штурмовое, а штормовое. Да без разницы. Подожди. Вот. Выиграли мы какой-то браслет, Мария, точнее, выиграла какой-то браслет за то, что ездила э, на РЖД. Домой. Браслет от Адамаса. От Адамаса, да. Мы к ним звонили. Сказали, спросили, точнее, в каком магазине можно получить. Сказали, тут в жемчужной платье можно это сделать. Ай. Так, а мы не пойдем. Пойдем сюда. А, ну пойдем. Жемчужный пластик можно получить. Вот, сейчас идем. Что нам? Дождь. Что нам снег, что нам зной, что нам дождик проливной. Да. Когда мы за халявным подарком идем. Вот, в общем, идем. Пинг. Вот мы выперлись из трамвая. Идем. И здесь дождь. Везде дождь. В общем, приятно на улице. в общем, погода супер. У нас достался суперкондуктор, да. который. Слава нам счастья, удачи в личной жизни. Ждет, сказала, что у нас снова. Да. Я Это... с вами гид прощаюсь. Да-да-да. <свят> да, да. уверенная будет баба. <свят> Хорошего настроения, как в понедельник вам. Да. Вот такие у нас новостроечки тут. Очень, очень красивый. Я не знаю, рядом с Финским заливом. Тут жилье, конечно, бешеных бабок стоит. Да. Прям... Там много чего строится. Да, и тут много чего строится. Тут такой район, как не, микрорайон. Новый, Новый, да. да. Ну, на заднем плане можете видеть. Какие-то домики. Мы достигли цели. Идем. Да. сколько стоит? 5 минут 150 рублей. Хочешь проехать? Да я не умею. Да ну, пойдем, посмотрим я потом. Я пока буду учиться, уже время Вот это они хорошие физку придумали. А могут... тут ровно, покататься можно. Бабуас вот аккуратно. Я вижу. Дошли мы в жемчужную плазу, дошли в магазин Адамас там большая очередь, нас попросили немножко подождать. Сказали, что выдадут нам наш подарок, он есть в наличии. Мы решили пока с Лешей погулять, походить по магазинам, посмотреть. Давно здесь не были. Сейчас хотим зайти в М видео. Вышли мы с магазина. Моё а теперь. О, вот так. И Куда пойдем дальше? Не знаю. Кушать никто не хочет. Нет. Тогда просто погуляем по своему ребят получили мы супер подарок карта золотых желаний обещали на 10 тысяч баллов а говорят там 5 тысяч баллов всего и написано было ювелирное украшение но вообще сказали подарок и шарм к нему но подарок браслет и шарм но дали всего лишь один шарм вот такой вот подвесочку Подковка. Но, подкова она без камушков, без ничего. Это имитация, что там есть камни. Серебряная. И даже ценник есть. Тысяча рублей. Так что мы... Ну, можно было и не ездить, конечно. Да. Но все равно интересно. Просто так подарили подвеску. Но мы считай, на дорогу потратили. <laughs> Больше, чем она стоит, это да, ну Нет, мы 120 рублей всего потратили, потому что мы ехали сюда на трамвай и обратно поедем на трамвай. жизнь короче. Ладно. Ну, хотелось бы, конечно, чтобы еще к этой подвеске дали браслетик. Но я, наверное, много хочу чего. Или хотя бы 5000 рублей. ну вот они здесь. Э, с карты, как сказали, можно... Э, не сказали, а не то мы сами читали информацию. Ничего девушки не сказали нам. 30 от стоимости покупки можно Верно. Ну, в смысле, а, оплатить. оплатить картой. Один балл, один рубль. У нас здесь 5000 баллов, то есть 5000 рублей. Так что... Если ну, когда-нибудь соберемся, что навряд ли. Но вообще мне не понравилось, конечно. Во-первых, они настолько деловые, там, э, такие медленные, на тебя внимания не обращают. Если обратили на тебя внимание, то переключаются сразу же на другого покупателя, от тебя отходят. То есть ты стоишь, ждешь, ты ну, хоть бы сказали, извините, подождите пару минут сейчас. Короче, не ходите в Адамас? Да, в Адамасе мне абсолютно не понравилось. Кстати, на улице дождь кончился. А, кстати, да, мы вышли, идем такие без зонтиков, а дождик закончился. Ну вот, так что... Блин, ну как-то вот у меня нету чувства радости, что я получила какой-то подарок. Мне как-то... Он даже без камней. Вот тут какая-то имитация все. на камне. Но она вообще такое ощущение, вот честно, по... Сейчас я его вытащу. Наведи. Вот. Не, ну на вкус, конечно, она... Как кусок металла. Да, как кусок металла, вот она. Но на ощупь она как будто кусочек пластмасски. Но это металл. Это точно металл. Ну... Но... Ясно, короче. Ты победитель по жизни. В общем, вот так. Сегодня мы так прогулялись. холодно, конечно. Ветер такой, да, холодный. Холодно, вон смотрите, какие тучи там еще. Ого, ты видел вон там? Так что надо валить. Валить, валить, валить. Домой. А ну давай еще раз написано. Сели мы в трамвай, едем. Я говорю, сели мы в трамвай и едем. тележку три часа. Потому что мне такие глубокие не нравятся. Вот такие. Блин. Что тебе не нравится? А нравится вот Потреб. Смотрю. Блестки. У меня собака мужик. Какие ему блестки? Да, у нас собака мужик. Я не знаю, Леша, близко мне не надо так снимать, я не буду это выкладывать. Ну, говори, говори. Выделывается, Мария выделывается. Ну а -ка, когда бери камеру, я звезда. Мы идем по ее стопам. Ну, бывает, наверное, да. лишь чуть-чуть. Тетенька меня впиндюрилась на своей телегой. Вышли мы с магазина с Лешей. Купили продукты, потом покажем, что купили. Сейчас идем домой. Пойдем гулять с собачкой. С Ричи. Он нас уже ждет. Сейчас будет встречать нас, гавкать. В подъезде слышно, как он гавкает. Здесь грязь. А пойдем мимо мусорки? Пойдем. Блин, небо, конечно, ужасное. песен, пожалуйста. А я тебя не буду снимать. А петь эту песню? Ну, Леш, блин. Итак, мы пришли домой. Пакеты наши. Мы решили теперь никогда не покупать пакеты, потому что, как оказывается, в каждом магазине есть пакеты гардеробные. Но их можно попросить, и они их дают бесплатно. Ну, может, это нам дают, потому что мы слишком наглые. Но пакеты еще висят там есть бесплатные где овощи продаются мы теперь в таких пакетах носим потому что нам нести недалеко от магазина итак мы купили пончики со сгущенкой Леша у нас очень любит эти пончики мы иногда покупаем так. Пончиком молоко мы берем обычно Простоквашина, но когда бывают акции на другое молоко, берем другое. Мы купили хлеб, батон белый, огурцы, помидоры понемножку на шаурму взяли. Даже розовый тут, по-моему, попался помидор. Вот. Выручки вкусные должны быть. Купили колбасу, Палку взяли, она сейчас по акции. брауншвейская черкизова фирма. Ну попробуем, не знаю, какая вкусная или нет. Взяли сметанку, которую я люблю на шаурму с чесноком ее сделаем. Взяли два лаваша. Фирмы то, что надо. У нас сейчас эта фирма популярна, она не особо дорогая. Ну и продукты хорошие этой фирмы. Еще взяли корейскую морковку. Немножко на шаурму. Ну и взяли пару грудок. Тоже фирмы то, что надо. Мы берем постоянно, они хорошие. Тоже для шаурмы одну. А вторую оставим, положим в морозилку. Ну все. Леша, кстати, пробует колбасу. Ну что? Mm, ну так, пойдет. Ну ничего, не, не прям вау, да? Mm, не прям вау, но вкусно. Как бы, ну ничего такого. Кажется, там жирочек, да, прям много. Ну тут немного жирка. Чистится, значит, не очень. Но жирка не особо много, но... Mm -hmm. Ну так. Из пяти дал бы... 4. Ну, значит, не совсем плохая. Еще бы. Хм. Ну, ладно. Плохую мы не берем. Хорошо, тут уже все Кс -кс. просят колбасу. Леша режет колбасу, и все уже здесь. Ричи. А здесь вот у нас Степашка. Это, Степаш... вя... Это Вязаный. Это Степаша. Сама ты Степаша. Это Вязаный. Стёпка и Ричка. Рич! Рич! Все кушают, теперь пробуют На. тебе тоже. Разный. Кстати, постилочки новые под тарелочки животным купили. Красиво так смотрятся. Вот одна и вот вторая.